Сегодня 11 августа 2022 года, 7 часов утра. Стою на балконе второго этажа своего дома. Напротив меня находятся аварийные деревья, которые издают устрашающий звук и угрожают упасть прямо непосредственно в этом направлении, как я стою. Вот они, сухие ветки, которые отказался спиливать убилх. Вот ветка, которая уже упала, то есть это не ветка, это половина дерева. Вот она висит сюда. Она зеленая, но тем не менее. Вот в таком состоянии здесь деревья. Это тоже, в принципе, может упасть на меня, потому что прямо напротив меня находится. Вверху тоже сухое. Все это выглядит вот так. Значит, Наумов, начальник УБИЛХ, отказался проводить работы по спилу сухих аварийных деревьев. Ответ мне пришел, что 4 августа якобы они спилили 2 дерева. На самом деле они просто распилили 2 поваленных дерева, которые лежали вдоль тропинки. Никакой угрозы они нам не представляли. Конечно, их нужно было убирать, но мы могли бы и самостоятельно справиться. У нас просто в это время сломана оказалась циркулярная пила. Нужно было ее отремонтировать. То есть ради того, чтобы распилить 2 лежащих дерева, нам не нужно было устраивать череду жалоб